ел. Like? If you like cooking, Like. Continue. масулон лишь. Смотрите, учитесь, как надо это делать. Он показывает. Я снимаю, они кушают. Куда брать, Ваня? Да? Да, прям на стол клади. Duyur, evet güzel. Hot. Yok, çok acı değil. Давай я сама добавлю. Люди мидии, у них не так много перца, там настоящий прям мидии чувствуется. Они на этот перца напихают, и там вообще ничего не чувствуется. Dear, I finished, I don't want much. Да. Слушай, вкусная. Да. Бля. Это вот это вкусное. Спасибо. У Вани медяшечка упала на пол. Вот там. Около ноги валяется. Но они вкусные, правда? Да. Вот эти реально вкусные. Ваня. Ваня. Вань, положи на место. Вот эту, которая упала, штучка. Здесь не надо, видишь? Не надо? Ну ладно. Все, я все. Последний. Лена финиш. Лена кент матч. Дир. Сколько они стоят? 1 лира, да? Нет, меньше. Половина. А как они набивают их рисом? Можем Они открывают, они их моют в стиральной машинке сначала целиком, в стиралке запихивают, вымывают всю грязь, весь песок, потому что там внутри же мидии песок, и вот. Потом их разрезают, отваривают, запихивают отварной рис с перцем, и поэтому они такие вкусные. Очень вкусные. Нам очень нравится. А как он их считает? По штучинкам. А как по штучкам? Ну, 2 штучки, 1 штучка. Не, он сейчас посчитает. Вообще бомба. Вань, давай мне еще один. Иначе надо. Bu güzel, evet. And so much karabiber not have. Baharat az olmuş, iyi olmuş diyor. Evet, А сколько можно съесть? сколько угодно. У меня муж больше 100 штук съедал за раз. Ладно. Lena asking how much can eat? I told you. 100 before that. Да. Прикольно. Вкусно, да? I think Vanya too. Любит. Он говорит, Ваня тоже может 100 штук съесть. Челлендж такой. Сапер, Ваня и мидия. Да. Кто сколько? Мальчики наши Они едят. как будто голодные. Да как первый раз видео видели. Мне было тут вкусно. А, давай. Из one order. А финиш. Вы бы камеру под этим, под зонтом. Она под зонтом. İlk defa yiyor bak hayatında. Beğendi. Вот эти мидии на самом деле очень сложно готовить. Вот я уже рассказывала здесь, значит, мидии собираются, да, они когда еще вот, ну, только свежие, их засовывают в стиральную машинку, на самом деле в стиральную машинку. Они их, вот оно так вот выглядит, вот видите, разрезанное мяско напополам, и посерединке там рис. Да, съел. Вот, они, значит, вымываются в стиральной машинке, вся грязь, весь песок, все. Потом они отвариваются, когда они начинают открываться, их достают, разрезают мяско напополам, опять вычищают остаточки там. Иногда бывает внутри жемчуг. Достают это все и кладут рис. Try. Теперь сам попробуй открыть. Like this. Now. И как ложечкой. Ваня молодец, молодец, Ваня. То есть, получается, немногие готовят их, да? Только какие-то специально. Только курды.
Улица Измира. Турецкий колорит. Турецкие магазинчики. Наслаждаемся, смотрим. Свежевыжатый фреш. На проезд? Сейчас, подожди. Давай, может, мелкие все сольем. Inside here? I will put extra. Yes. Мелочь вот это. Давай Ирми. Да там, No, наверное, not нет. much. Он? Он говорит, не, Нет, они там не нет. принимают такие. Ого! Смотрите, какой отель красивый. Смотри, флаги, там какие-то домики стоят. На крыльце. Сейчас мы пополняем наши билетики, чтобы у нас был проезд. Ask how much this means. Ne kadar? Su tereni. Вкусные штучки. Скажи, что это такое? Вот эти, это очень вкусные ментоловые штучки, но они очень интересно, коробочка открывается. На нее вот так нажимаешь, И она открывается. нажимаешь, она открывается. Да, да, это Да. вам Наташа привозила, я вам решила купить точно Да. такую же. Держи, Ленусик, тебе. Спасибо. Да, давай. Смотрите. Раз, два. Ой. Сильнее. Подожди. Вот. Опа. Ты дышь. Все взяли по конфетке. Ой. Они малюсенькие. Коко. И закрываются они вот так. Все. Держи. 25 Что это? кило. Это масло сливочное, видите? А. Такое и такое, белое и вот такое желтое. 25 А что, нормально сюда? это дешевая цена. 600 На масло рублей. надо? 600 рублей. Нет, я просто говорю для мамы. Karadeniz. 500. Это с Трабзона. Вот вы прилетали, Черное море рядом. Вот одна сторона наша, российская, а вторая Сочи. Одна Сочи, а вторая уже турецкая сторона. Вот через это Мы же не видели, что мы пролетали. А, вы не видели? Вот это, короче, оттуда это масло. Не знаю, говорят, хорошее. А вот это что? Вот это. Смотри, по лужам кто-то. Вот это что? Пельмени сухие. А, Они их сушат. такие маленькие Они пельмешки. маленькие пельмешки, да? Видите, какие у них яйца интересные, в каких коробочках цветных. Разноцветные. Это типа внутри макарони. Да. Это Коробочка. для чего-то. Для Да. украшения. Какой-то очень интересный магазин. Трусы, носки. О, в общем, текстиль турецкий. Снимаем вам улицу. Вообще, как люди живут. Надеюсь, вам будет интересно посмотреть. Значит, в Москве мы в автобусах не ездим, но здесь все-таки придется поездить с большим количеством народа, да? Давайте. Идем. Все здесь давят. Пошел кого-то. Никого не пропускайте. Пока не Давай. Да? Разрушенного, да? Вообще такой акт вандализма был просто капец. Вот эти все дома построили из этих кирпичей. Посмотри, видишь внутри? Видишь? Все из этого.
Как они? А им пофигу было, они не считали, что это археологическая ценность. Ну и что там какое-то здание стояло, раньше старое, это средневековое. Им пофигу еще совершенно было. Реально подворотни так зайдешь, да, вот между домиком, вот там прям. Цыганский район, это цыганский район. Туда ночью не ходят, после 6 часов сюда не заходят. А то не выйдешь, да? Не выйдешь. Видимо. Здесь только в основном цыгане живут. Там реально прям какой-то табор. Да. Ну вот, познакомься, цыганский район. Ну, Интересно смотри, такие. в домах, видишь, вот всё развешано все. Решетки даже почему-то там решетками закрыто все. А потому что могут вломиться в любой момент. Они здесь постоянно то стрельбы, то еще что-нибудь. Ну, тормозят здесь, конечно, очень... Здесь очень резко ездят. Цыгане и курды здесь живут. Тоже. Они взяли самые лучшие районы. Вот отсюда прям вид на море. Вот там было сзади море. Лен, видно, сейчас посмотри. Видишь море? И они взяли все самые лучшие места и построили дома нелегально. А теперь их потихоньку сносят. Просто взяли и решили построить дом себе. Без разрешения. Стулья, кресла, машинки, Здесь все. Вот это бытовая вот тоже рынок, техника. да. Это все второго, ну, это секонд-хенды. Это не новое. секонд-хенд? Все секонд-хенды, да. Ну, то есть кто-то использовал. У них просто как часто бывает, у них перед свадьбой, перед тем, как выйти замуж, ну, жениться, выйти замуж, все должно покупаться новая мебель, Что делать? Покупаться? покупаться новая посуда. Потому что дома большие, и некоторые вот сделали вот церемонию, допустим, обвенчались, начинают покупать, а потом решили не жениться. И вот так вот приносят сюда, чтобы продать. Лен, смотри, мы резали. А через сколько она примерно? Везде. Еще такие ветер у нас. Куда? Опять? Мы дорогу переходим просто, как турецкие граждане. Помоги мне вот так вот просто на руку одеть. А, я смотрю. А Кока-Колу там купим? Водичку мы сами покупаем. Здесь карты купили. Короче, если не перебежишь, ты никогда не перейдешь дорогу. Здесь надо бежать. Сейчас мы побежим после этой желтой машинки. Побежали. Да побежали быстрее. Мы сумасшедшие. Вон там. Давайте, ну, 2, наверное, возьмите. Здесь очень вкусный хлебушек. Его выпекают каждый день. Мы зашли в магазин за Кока-Колой. 2? Да, я 2. Да? 2-литровые? Вкусняшечки, смотрите, какие. Wait me. 6 lira. Tamam.
что здесь вот такие вот бомжи, которые постоянно просят денег. Да, они везде иностранцы. Но мы добрые, дали ему денег. Дайте ему рубли российские. Люди попрошайки здесь тоже присутствуют. Очень много, очень много. Хипстер очень много, да? А что ты запах какой от него? Да. Какие фрукты вкусненькие. Все такое свежее, просто вообще супер. Сейчас порежемся. Теперь наш супер подъем. Это реально супер подъем. Не, ну это классно. Какой красивый полосатик. Полосатик, привет! Привет! Там корма очень много, он там лежит для котика, он кушает. Посмотрите, какой угол, как мы поднимаемся. Я только боюсь, что у меня может нога подскользнуться, вот. Почему она подскользнется? А скользкие камни какие-то. Вот, мы уже почти пришли. Смотрите, какой угол вниз. Красивый домик. Вот с левой стороны тоже. Коты бегут. Смотрите, сколько их много. Здесь очень много котов и собак. Вот эта кошка, я ее постоянно покормила. Она была беременна, котенка родила. Ой, какая красивая. С горлом. Ого! Смотрите, какие странные коты. Турецкие.